привет! Меня зовут Олег Андрос. Сегодня я буду читать отрывки из моей новой книги, Таких зарисовок, написанных в период 2013-2016 года. Книга на двух языках сразу, украинский и русский. Там все будет идти в перемешку, поскольку у нас жизнь такая <свык> суржикоязычная, украиноязычная, русскоязычная. Так что буду начинать. Так, как книга начинается? Мы стоим на просторной вокзальной площади города Запорожья. На бетонном парапете мы разложили импровизированный фуршет. Бутерброды с мясом и сыром идут на расхват. Спасибо запорожским волонтерам, кормящим украинскую армию. Автобусы для новобранцев, замполитов и мобилизированных медиков уже готовы. Загружаемся, сперва затаскиваем тяжелые рюкзаки, они заполняют все задние сиденья. Я сажусь позади водителя, рассматривая кабину, в которой мне предстоит ехать остаток дня. По правую руку от водителя автомат Калашникова, над ним два детских рисунка отчаливаем. Веселая песенка памяти о 2000 годе раздается из колонок. Кислотный диджей, хей, давай-давай веселей. Мы едем по знакомым мне со времен отдыха на Азове Запорожским улицам. Выезжаем на разбитую дорогу, катим мимо блокпоста самообороны. Полевая буря разворачивается над дорогой. Я пишу смс собеседником, находящимся в 500 километрах от меня. Уже в сумерках, в середине многочасового пути в 230 километров, мы бежаем в лагерь, раскинувшийся в лесопосадке в окружении минных полей. Идем по раскатанной грунтовке. Я стараюсь ступать след в след. Хотя это неуместно, дорога не заминирована, в отличие от периметра лагеря. Видим грузовики, грады и самоходные артиллерийские установки с надписями «Пытаны паныхы и условными обозначениями. Неофициальный символ бригады, в которую я попал, ухмыляющийся череп в окружении бронетехники, взирает с этой самой бронетехники на любопытствующих офицеров. Нас поселяют в большом шатре, и я радуюсь, что у меня есть спальник и каремат. Привычные туристические атрибуты. И впервые в жизни я ночую на пустых ящиках из-под снарядов. Такой был пролог. Далее будут несколько отрывков, скорее общефилософского значения, но тем не менее это некоторые мои мысли, которые писались примерно в тот период. А я застал немножко конец советского периода. Картинки города позднего совка – это кварталы хрущевок, монументальное здание госучреждений, серые стены заводов и сплошь закрытая зона. Человек обречен вертеться в схеме детсад, школа, армия, завод, колхоз, шахта или тюрьма. Строгая индустриальная система, защищающаяся от врагов извне и не терпящая отклонения изнутри. С детсада и школы мы ходим колоннами подвое. Это привычает к тому, что в армии и тюрьме все будет точно так же. Если тебе повезло быть советским интеллигентом, ты то точно такой же винтик системы, только ходишь в закрытые заведения уровнем повыше. Научно-исследовательские институты, университеты, больницы. Так безжалостно был извращен идеал свободного коммунистического общества, превращен в серые ряды новостройки из Романа Стругацких. Слово «свобода» исчезло из этой реальности. Вспомните роман «Обитаемый остров». Серость, бетонные постройки, постоянный полумрак улиц. И призрак атомной катастрофы, тревожно колеблющийся на периферии сознания. Как это не похоже на идеал будущего представления советского человека? Вспомните футуристичные здания университетов и научных библиотек, по сей день маячащие посреди постсоветских городов. Впрочем, извращен ли советскими людьми идеал свободы? Быть может, позднеимперские, а затем и в ленинско-сталинские времена так и представляли коммунизм со строгой учетностью, организацией, дисциплиной, безжалостной ненависти к врагу и самоотверженным трудом в поле и на заводе? Выходит, что люди, придумавшие эту систему, с улыбкой на устах делали из нас, своих потомков, рабов индустриальной машины? Выходит, что так. Вместо свободы творчества Homo Советикус получил пожизненное заключение внутри строя, Не нужно только идти в ногу и петь гимн. И, конечно же, мужчина Советикус обязан брать автомат Калашникова и с песней идти в бой против Америки, Китая, Венгров, Душманов и всех, на кого укажет перст начальника Самодура. Если вдуматься, система почти не изменилась. Даже в моем военкомате в 2015 году меня отправляли на войну те же тетки, рывшиеся в бумажных картотеках, которых я там наблюдал, будучи подростком. Или когда на пятом курсе стоял там в очередях, потому что там лето напролет не было света. И в армии мы точно так же, как в садике и школе, ходили с троем Еще один отрывок, если ты пишешь о событиях в Украине, напоминающих революционный финал Первой мировой войны или период конца Веймарской республики в Германии, ты неизбежно сталкиваешься с вопросом оголтела кровожадной публики. Так за кого же ты? Ты украинский националист или русский имперский шовинист? Но мало кто в безумии происходящего понимает, что можно и нужно быть не первым, ни вторым. Впрочем, такой ответ все равно не поймут тысячи людей, оставшихся без рук, без ног и тысячи беженцев и переселенцев. Вскалеченные будут требовать объяснения, за что же они воевали и сломали свои судьбы, и за что многие их собратья не вернулись из боя. Переселенцы, за что их бомбят два государства? Я могу ответить лишь то, что писал ранее. Идет процесс взросления человечества и нашего общества в частности. И нам не удалось перепрыгнуть через патриотизм, национализм и пострекаемую ими рознь, войну, единой части нынешнего этапа исторического процесса. Более того, многие люди никогда и не откажутся от этих мифов. Остается выбирать, на чью сторону в драке вставать, потому что, как и в человеческих отношениях, в долгой ситуации я не выбираю ни одну сторону, или я жду определенности и продлится. Определенности не будет никогда. Мы обе стороны конфликта теперь живем по Стругацки. С нашей стороны настоящая страна неизвестных отцов, воюющая с варварами, набегающими со страной империи. А Украина для жителей России, тоже превратившаяся в страну отцов, это Хонти и Пандея, о которых толком ничего не известно, но все знают, что они строят коварные козни. Позволю себе довольно большую цитату из Тругацких, но она будет в тему. Человек мыслящий превращался в человека верующего, причем верующего иступленно, фанатически, вопреки бьющие в глаза реальности. Человеку, находящемуся в поле излучения, можно было самыми элементарными средствами внушить все, что угодно, и он принимал внушаемое как светлую и единственную истину, и готов был жить для нее, страдать за нее, умирать за нее а поле было всегда. Незаметное, вездесущее, всепроникающее. Его непрерывно излучала гигантская сеть башен, опутывающая страну. Гигантским пылесосом оно вытягивало с десятков миллионов душ. Всякое сомнение по поводу того, что кричали газеты, брошюры, радио, телевидение, что твердили учителя в школах и офицеры в казармах, что сверкало неоном поперек улиц, что провозглашало самбонов церквей. Неизвестные отцы направляли волю и энергию миллионных масс, куда им заблагорассудится. Они могли заставить и заставляли массы обожать себя, могли возбуждать и возбуждали неутолимую ненависть к врагам внешним и внутренним. Они могли бы, при желании, направить миллионы под пушки и пулеметы. И миллионы пошли бы умирать с восторгом. Они могли бы заставить миллионы убивать друг друга, друг друга во имя чего угодно. Они могли бы, возник у них такой каприз, вызвать массовую эпидемию самоубийств. Они могли все. Аркадий, и Борис Тругацкий, обитаемый остров. Что касается нас, войну породило не только противостояние идеологиям воображаемого русского и украинского, либо европейского миров. Оружие, лежащее на складах со времен распада совка, в о крови. Его слишком много. Оно не до конца утилизировано или разворовано. И военный конфликт – единственный вариант, где оно пригодится. В Украине люди слишком долго жили без войны, забыли, что это такое. Афган или Ангола – последнее, что помнят наши ветераны. «Вас убивать надо» слишком долго было всего лишь фигуральным выражением, применительно к политическим противникам. А глупые стишки типа «А я гуляю по Москве и бачу памятник Бандере», гулявшие по сети, долго были лишь уделом хихикавших над ними маргиналов. И вот ненависть, находившая выход в бытовом насилии и в драках в Верховной Раде, наконец-то нашла благодатное русло – революция, а затем войну. Украинское общество требовало фронтира. Для Советского Союза фронтиром был весь мир, а перспективы – космос. Украинское общество без фронтира начало загнивать и скоро стало бы частью другого, более агрессивного российского общества. Сначала Майдан стал фронтиром, местом для мужской инициации, потом целый Донбасс. По сути, нам, украинцам, не важно, что будет с Донбассом и Крымом, и как мы, в кавычках, будем возрождать, в кавычках, эти территории. Пока нам снова есть что завоевывать. Во время Майдана сложился парадоксальный образ консервативного революционера, человека в балаклаве, в черной одежде, будто с картинки об восстании в Сиэтле 2001 года, но не с левым, а с правым подтекстом. Этот человек проходит инициацию по-современному. Вместо стрельбы из лука и метания камней из пращи, он бросает коктейли молотого, а напротив него не враги в шкурах или кольчугах, а абсолютно обезличенное зло в форме Беркута. А теперь уже Новороссии и Российской Федерации. Но, производя эти действия, он проходит всю ту же мужскую инициацию, продолжает те же традиции, что его воображаемые предки столетия назад. В традиционалистском понимании мужчина – воин, который выходит из дома на войну, на охоту или на битву за урожай. Словом, совершает активное действие вне дома. Женщина управляет домом и далеко не всегда, а скорее в качестве исключения, выходит на какую-либо битву. Что не отменяет того, что, как считают некоторые язычники, славянские женщины принимали участие в битвах, Времена полумифического князя Святослава. Поэтому сейчас женщины в добровольческих батальонах берут руки калашниковой в рамках правого мировоззрения. Это вполне допустимо. Война, начавшаяся в 2014 году на востоке Украины, укладывается идеально в дуальное понимание мира. Свои, чужие, черное, белое, наши героические войска, отстаивающие рубежи Родины, их варварские орды, русский мир против украинского мира – Мифологическое мышление, возведенное в жизненный принцип, распыляемое и питаемое пропагандой с обеих сторон. Пока ты находишься внутри этого пространства, с какой бы то ни было стороны, трудно мыслить рационально. Враг на лицо, точки приложения определены. И в рамках этого мышления абсолютно логично, что люди стали помогать армии, не умеющей воевать и с разворованной техникой. Что люди в Украине стали бескорыстно собирать для армии еду, одежду оружие. Что люди стали идти добровольцами на фронт и гибнуть или калечиться там. В рамках дуального разделения мира это совершенно оправданные и логичные поступки. Что меня беспокоит во всем этом? Что в этой игре в захватчиков и обороняющихся все люди заигрались настолько, что скоро пропустят момент коллапса. Момент, когда начнут вымирать многие привычные нам виды существ на Земле, включительно с человеком. В этой игре люди забывают о горизонтальной связи друг с другом, забывают, что их объединяет, а не разъединяет. А объединить их может только осознание того, что экологический коллапс уже наступил. И на его фоне стрельба из града, бомбежки и пытки – это сущие игрушки. Потому что эта опасность, независимо от решения политиков, подкрадывающаяся из-под тиска, из -под тишка и грозящая убить всех, невзирая на их политические убеждения, цвет кожи и размер кошелька. Это просто констатация того, что нам будет нечем дышать, нечего есть и пить, неоткуда брать энергию для моторов. И это случится в нынешнем 21-м столетии. Остановить эту опасность может только развалим на корню существующее общество. Быть может, отменив города, массовую культуру, заводы, религии, весь наш привычный уклад жизни, Россия в населении из городов забыл увы, на время о завоевании космоса. По крайней мере, до того момента, когда люди научатся летать в космос, не загрязняя окружающую среду. К сожалению, НАСА и аналогичные агентства в России и в Китае это лишь придатки военно-промышленного комплекса. Точно так же генная инженерия щедро финансировалась сторонами холодной войны лишь для создания биологического оружия. Если копнуть глубже, то освоение космоса сейчас ⁇ это выкачивание из космоса ресурсов, а не восторженное детское познание бесконечной вселенной, как в романах типа ⁇ Туманность Андромеда ⁇ Разве такого освоения космоса мы хотим? Нет. У Урсула Легуин есть странный и малодоступный для понимания роман. Он о том, как живут люди будущего, как они забыли о линейном ходе истории, живут лишь легендами и практическими познаниями из высокотехнологичной всемирной сети. І як ліж п'ятна нефть і хіміката в морі не про та прошлую цивілізацію. Видимо, це і є наш путь в будущее. це ще лучший з можливих сценаріїв. Ну і насамкінець ще один уривок. Це така собі притча, яка була написана в серпні 2014 року, коли я просто їхав Києвом і подумав, а що якщо прибрати, мовно кажучи, весь негатив з нашої політики, залишити лише позитив, якби Україна існувала не так, як зараз. а на по хуторам. Вышла каска. Называется она «Каска про Украину». Украина состоит из нескольких хуторов. На первом хуторе живут анархисты. Они особо ничего делать не умеют, потому занимаются изготовлением произведений современного искусства и меняют их на еду. На втором хуторе живут патриоты. Все они ходят в вышиванках. Они никак не могут определиться с религией, потому на одном конце хутора стоит идол Перуна, а на другом православный храм. Когда на хуторе патриотов рождается ЛГБТ, он или она по достижении возраста инициации, начиная жаловаться на притеснение, перебегает к анархистам. Третий хутор называется Советский Союз. У них есть партия. Она называется Борьба. Они летают в космос. И вообще, хутор выглядит как солнечный город из произведения о незнайке. Четвертый хутор – это хутора политичных. Они бы занимались тем, как бы что-то купить подешевле, продать подороже, но поскольку деньги запрещены, они занимаются натуральным обменом. Пятый хутор это хутор евреи. Точнее, они живут сразу на трех хуторах Умань, Бердичев, Канаток. Почему сразу на трех? На всякий случай. Они бы тоже занимались коммерцией, но поскольку деньги запрещены, они практикуют вольные ремесла, в том числе куют металл. Шестой хутор называется Донбасс. Его жители занимаются тем, что засаживают терриконы яблоками и делают яблочный сок. Они бы добывали уголь, но поскольку ТЭЦ, ГЭС и АЭС запрещены, то уголь и прочие ископаемые они перестали добывать. Другие хуторяне ездят к ним полюбоваться на берега Северского Донца. Седьмой хутор называется Красная площадь. Он постоянно грозится всем войной, но поскольку войны запрещены, он никак не может ее начать. Другие хуторяне ездят туда посмотреть на музей в Кремле и поделиться золоченым каретом и прочим историческим безделушкам. Время от времени все эти хутора встречаются на общих ярмарках и меняются там своими изделиями. Общаются они на эсперанто, так как все они говорят на разных языках. mm